А скрип, скорее всего, шел. Вот здесь вот резинка есть. А вот здесь ее нету. Видимо, когда устанавливали сигналку, потеряли, наверное. А может и не было, кто ее знает. Попробуем отсюда поставить сюда ее. И сейчас собрать и посмотреть, будет скрип такой, нет. Итак, разборка панели Kia Soul. Второе поколение. Нигде не нашел, нигде не показывают. Так что-то пишут. И методом тыка у меня получилось. Сверчок в районе был. Вот в этом районе. Теперь нету. Шевелю вот это. Сейчас покажу примерно, как снимается. Ну, козырек, по идее, можно и не снимать. Но я снял, я не знал, как туда подлезть. Снимается очень просто, оказывается. На защелках. То есть не вот так надо дергать ее, а вот она верхний кожух. Надо верхний. А там, так я даже не знаю, как показать. Видно там будет, не видно. Вот так вот раз и выщелкивается. А держится он вот на этих 4 защелочках всего лишь. Ну, это если кому надо, интересно, может подлезть там надо. Тут откручивается 5 болтиков, саморезиков. Ну, я снимал ее. Потом, чтобы снять вот эту пластмасску, я снял вот эту вот штучку. Она просто удергивается тоже на защелках. Руль на себя. Выдвигаем, фиксируем. Опускаем вниз до конца. И что-то мудно все показывает. Вот эту дергаем посильнее просто, и все. И она вместе с чехлом. Потом также дергаем. Вот так вот хватаемся и потихонечку дергаем. Тоже на защелках она. Сигналик. Да, что-то одной рукой не так-то и легко, конечно, вытаскивать. Ну, кто до этого уже дойдет, он вытащит. Но тут как будто бы как раз верхний козырек-то и мешает. Может быть, его лучше и открутить. А может, и 2 руками проще.